Поздравляю! Мы очень рады. У нас пожар. Поздравительная Ура, ребятки, у меня закончились пары. Я теперь иду на остановку, чтобы поехать на вокзал и поехать домой. Пусть катав. Я на самом деле целую неделю думаю, ехать домой или нет, потому что неохота деньги тратить, время на поездку, но решила все-таки поехать, потому что мне нужно сделать маникюр. У меня уже ломается ноготь жестко, и он не продержится еще неделю, так что я поеду. Будет записывать, пока ты не перестанешь опять. Давай вместе задержать воздух. Нереально прогноз. Ну, не надо так. Извините. Блин, жалко, я не записала этот твой пик на всю вселенную. Может получится еще раз повторить на бис. Ну, то что ты мило. Блин, жалко, микрофона нет. Кончилось? Ну блин, телефон достали, закончилось. Кто-то меня жестко вспоминал. Это я. Мы дома. Тут плюс 20. Мы сейчас немножко погуляем с моей сестренкой и все. Сейчас будем уже умываться, ложиться спать. Ребяточки, сегодня суббота, я без понятия, что получится из этого влога. Я постоянно забываю снимать вам, вчера особенно. Я ни разу вам, допустим, не сняла, как я ем, как я просыпалась вчера. Ну ладно, надеюсь, хоть что-то из этого получится. Но, с другой стороны, знаете, он такой необычный получается, потому что я обычно всегда снимаю, как я просыпаюсь, ем. В этом влоге такого не будет, значит, что-то эксклюзивное. Ладно, я просто ленивая немножко. Сегодня планировала сделать маникюр, но мама сказала завтра. Сегодня ей некогда что-то. Вот какие у меня планы на сегодня? Мне, видимо, нужно убраться. Также я надеюсь, что мы погуляем с Ариной. Просто она мне пока не отвечает. Ну и нужно сделать что-то из домашки. Хотя я не хочу абсолютно. Кстати, хочу с вами немножко поделиться моим недавним интересным событием. В прошлую пятницу, 20 марта, я наконец-таки сходила на концерт. И не просто концерт, а на группу кино. Представляете, просто. До этого ни разу на концерты не ходила, именно каким-то исполнителем группы. А тут пошла на кино прямо так вот внезапно. Причем я их очень обожаю. Всем сердцем я обожаю их песни. Например, год назад я узнала, что они, оказывается, все еще дают концерты, просто накладывают голос свой. И я год хотела попасть туда. Вот, прикиньте, неделю назад я была там, и это просто, это мне очень понравилось. Мне не просто понравилось, это было офигенно, это было... Я, к сожалению, не снимала никакого влога, просто я снимала там коротенькие видосики и вертикально. Просто я хотела это как-то больше в памяти оставить, в голове, именно глазами фоткала. Потому что, понимаете, если я снимаю весь день, то я думаю о том, как хорошо, красиво снять. Думаю о том, как я это потом смонтирую, а не о том, что происходит в моменте. Поэтому я не снимала ничего. Возможно, сейчас я об этом жалею, но уже ничего не сделаешь. Просто я захотела рассказать вам о том, что исполнилась одна из мечт.
получилось что-то типа латте, я еще туда мороженое добавила. Обожаю просто. Конечно, не бариста, но это вкусно. Сейчас буду пить кофе со своими любимыми вафлями. Вот такие. Мне, в общем, нужно помыть окна. Не уверена, что сейчас все помою. Хоть бы одно помыть. Просто мама сказала это сделать. А я думаю, что это не очень логично, потому что весна только началась. Еще по-любому дождей дофигища будет. И окна будут опять грязными. Ну ладно. Сейчас я сделала что-то типа салатика с яйцами и огурцом. Надо только перемешать. Просто в Уфе мне все время некогда делать салаты. Да и вообще готовить как-то не очень. Нет вайпа. А здесь я хочу делать все. Это тоже одна из причин, почему тут лучше в родном городе, чем в Уфе. Вот такая красота. Ням-ням-ням. Мы собирались погулять с Ариной. В итоге она сказала, что она болеет. И сказала, если хочешь, приходи домой ко мне. Я говорю, да, у меня тоже болит горло, я приду. Так что я сейчас пойду, мы не будем гулять, просто будем сидеть у них дома. В принципе, хорошо. Меньше ходить, больше отдохнуть. Хотя мне до нее еще идти минут 20-15. Ну ладно, все равно хоть немножко нужно погуляться. Накрасилась маминой косметикой, потому что свою я не взяла. Дело в том, что у меня дома сейчас очень мало нормальных вещей, поэтому я пытаюсь выбрать из того, что у меня осталось дома и что я редко ношу. Внимание! Штаны типа клёш, которые я носила только, наверное, году в 22-м последний раз. Потому что, я не знаю, я почему-то стесняюсь выделять там фигуру. Не знаю почему, мне комфортнее в шароварах. Я приехала сюда в спортивках, и я сейчас в них не хочу идти. Но из других штанов у меня либо скини джинсы супер старые, либо вот это. И все скини. Что делать? В принципе, вроде норм. Придется идти так. Боже, я сейчас очень круто себя чувствую из-за моего образа. Наконец-то наступила весна. Правда, пока вот такая. Но зато я могу супер круто одеваться, хотя я просто иду в гости. Подожди, пластилин. Ну, знаешь, поэтому ты носишь какой-то восковой фластилин, который должен гореть под свечкой. Уходишь от номера, возвращаешься. Да. Трава. И фасоль, я люблю фасоль. Ой, фу. Я ничего не вижу. Мне сейчас нужно дойти до одного магазина, чтобы меня оттуда забрали родители. Вот, чтобы я пешком не шла. Ну, хотя пришлось чуть-чуть все равно пойти пешком. Ладно, тут вообще темень такая. Я ничего не вижу. Доброе утро, я уже проснулась, поела. И сейчас села делать домашку, печатать докладики. Сейчас вот такой вайбик, вообще не очень прикольный, капец как больно глотать, не дышит нос. А мне завтра как бы ехать в Уфу на учебу. Очень хочу остаться, конечно. Пропускать тоже не очень прикольно и потом отрабатывать. Я без понятия, что делать. Сейчас я немножко хозяюшка, варю тут гречку и буду котлеты еще жарить. Кушать-то надо. Такой вкусненький обедик у меня получился. Вот и сестренки еще положила. Вот реально в Уфе я бы вот это не приготовила. Мне слишком лень так заморачиваться. Там всякие котлеты жарить. Там не вайб. Вайб только тут. Что же делать, что же делать? Все, мы ногти сделали. Вот такие синенькие, красивенькие, как черника. Сейчас сведу Катю на плавание. В общем, отвела я сестру. Сейчас зашла, купила себе еды на завтра. В электричку иду домой. Не знаю, что буду делать. Скорее всего, или писать эссе, либо ничего не делать. Такой, конечно, выбор. Кажется, я знаю, что я выберу.
Не хочу это все писать. Я уже на месте. Блин, ногти мне вообще очень нравятся. Прям так к моему кольцу подходят. Такие хорошенькие. Вообще не люблю особо яркие ногти, но вот эти что-то мне так понравились. У мамы новый цвет лака просто. Я такая, ну надо попробовать. Показываю, что я купила на завтра. Сок, булочка, жвачка и булочка. Правильное питание. Я просто не представляю, как питаться, когда я постоянно в дороге или куда-то иду. На паре тоже нормально не поешь ложкой что-то. Мне приходится вот так питаться. Мне самой это не очень нравится, но я не знаю, как по-другому просто. Я вообще не против есть салаты, что-то, что более полезно, чем вот это говно. Скажите, пожалуйста, если вы знаете. Может, вообще не есть? Я померила температуру, у меня 37,1. Не знаю, что делать. В Уфу как будто вообще не прикольно ехать с таким состоянием. Так-то температура могла быть и выше, могла я себя и хуже чувствовать, но все равно как-то еще меня все обсыпало, без понятия почему. Ах, да, я же ела шоколад. Просто такая проблемка, что тут я в Челябинской области, учусь в Башкирии. Я не знаю, примут ли у меня справку о болезни, если я буду тут больничный оформлять. Как же сложно это все. Я хочу обратно в школу, мне не нравится.